Для тебя мы обозрим самое актуальное, распакуем самое интересное и устроим классные конкурсы с призами. Подписывайся. Добрый день, с вами Катя. Сегодня я расскажу вам о стиральной машине Whirlpool TDLR 70220. Она отлично подойдет для студий, небольших кухонь и ванных. В общем, тем, кому важно сэкономить место. Стиральная машина Whirlpool даже визуально очень стройна. Ширина всего 40 см, а глубина 60 см. Весь объем идет вверх. Следовательно, у машины вертикальный тип загрузки. В барабан можно загрузить до 7 кг белья. Дальше выбираем режим работы. Всего их 14. В модели предусмотрены программы для стирки одежды из хлопка, синтетики и тонких материалов. Отдельно функции, которые встречаются нечасто, например, для стирки джинсов. Освежить вещи позволяет режим «Быстрая стирка 30 минут», который длится ровно полчаса. Все базовые режимы работы усиливаются за счет дополнительных опций. Из стандартных – предварительная стирка. Также есть функция интенсивного полоскания. Ее рекомендуют использовать для стирки детской одежды. Отложенный старт позволит запустить стирку в удобное для вас время. Есть отличная функция для тех, кто порой в спешке забывает вовремя достать и развесить вещи. Режим называется «Зона свежести». После стирки запускается проветривание, которое поможет предотвратить появление запаха затхлости. В общем, я бы ее не выключала. Управление Whirlpool простое и интуитивно понятное. Круглым селектором программ выбираем нужный режим. Если необходимы специальные функции, активируем их кнопками на верхней панели. Нажимаем «Пуск». Все параметры стирки отражаются на цифровом дисплее. Ну и напоследок. Стиральную машину каждый день не покупают. Она должна служить долго. В этом, пожалуй, главное преимущество вертикалок, к которым относится наша модель. Надежность обеспечивает дополнительный опорный вал. Также конструкция обеспечивает заметное снижение вибраций и шума. То, что нужно для практичного человека. Спасибо, с вами была Катя. До встречи на канале Эльдорадо. Для тебя мы обозрим самое актуальное, распакуем самое интересное и устроим классные конкурсы с призами. Подписывайся.